Мы сегодня рассматриваем комплексный проект реконструкции входной группы ⁇ Парк ⁇ Сказка ⁇ Она начинается еще у нас с моста. То есть сюда в эту программу сегодня входит благоустройство, ремонт, насколько финансово возможно будет реконструкция как покрытие, так и ограждение моста. Следующий не менее вопрос, ну, принципиальный, это вынос с этой территории бигборда, который закрывает панораму. Следующий момент, это связано и с входной группой, и с названием детского парка «Сказку», который все время существовал, и какая-то информация о проведении мероприятий, которые есть. Но основной, конечно, уклон, и сегодня мы рассматриваем перспективу развития самой входной группы и предполагаемое размещение здесь на будущее памятника Михаила Фанасовича Лужпи. Вот. Если вы помните, в 2010 году мы рассматривали эту работу на градостроительном совете. Она, в общем-то, была предопределена предыдущими работами, когда было несколько вариантов, в том числе архитектора Головина, скульптора, я так понимаю, там были участвовали и Богдан Луклян, вот, рассмотрение этого комплекса в районе именно проспекта Лужбы. Но по масштабу, по форме, по транзиту, в свое время я инициировал рассмотрение именно входной группы здесь так как здесь, по сути дела, достаточно много таких принципиальных работ, которые лично занимался Михаил Афанасьевич. Это его последняя работа «Детский парк», это его первая работа в свое время в проспект Карла Марса, сегодня Шевченко, это ресторан «Кривстал», это парк, это фонтан «Дружбы». В общем-то, и, по сути дела, момент связан с тем, что и центральная часть видна достаточно много. Ну и в то же время хотелось бы рассмотреть этот памятник как объект имеющий больше такой доступности. Этот человек олицетворяется как доступный мэр, когда мы помните сколько рассказывал о том, что он там и в 6 утра проходил дворником, там общался, был всегда в вагончиках строителей. И вот сама идея восстановить, все-таки идея восстановления вот здесь комплекса «Рос», где-то тут несколько тысяч роз высадить и, и э, скульптурная группа в окружении роз и восстановить хотя бы в этой части города э, былую славу города Сумка город рос вот по сути дела этот момент тоже мы стараемся учитывать и сейчас ведутся подготовительные работы не менее важно в парке и в ее в эксплуатации появился момент связанный с э, определением пандуса вот если вы обратили внимание, входная группа, ступеньки с площадки, всегда люди шли по грязи или так скатывались по, по, как бы по, по самому рельефу, что тоже, в общем-то, было много нареканий и возможностей сделать данные, данные в спуски, пандус, потому что мы видим, сколько людей приезжает на машинах, коляски, не заезжает в центральной части. Поэтому в этом проекте также учтено вот, за счет рельефа работы создать именно этот, Пантус. Вот достаточно таких много принципиальных таких градостроительных изменений, которые в целом не помешают структуре. Но ну, я думаю, что сегодня уже как бы неуместно говорить о реконструкции самого освещения, мы видим, что уже и сами уже раньше забыли, что эти светильники, поставленные Михаилом Афанасьевичем в его времена, уже давно не светят, имеют такой достаточно плачевный вид. Поэтому сюда входит и реконструкция освещения, восстановление частично плитки с благоустройством территории. Она иногда не видна, но она имеет больше всего такой социальный аспект, обсуждается. И вот даже находясь здесь, мы видели, сколько людей просили, в общем-то, сделать нормальный пандекс. Вот, по сути дела, с этими решениями будут. Ну, и я так думаю, что уже высаженная часть Рос говорит о том, что сумчане довольны тем, что вот идея восстановления сумских Рос сегодня, в общем-то, начинает быть не идеей, а реальным проектом. Сегодняшний день в управлении архитектурой задача стоит все-таки подготовить реконструкцию моста, составить входной Группу провести благоустройство высадки Рос. Ну а все остальное связано с памятником Лужба. Это уже как получится, потому что мы понимаем, в данной, в данной скульптуре залучены кошты уже меценатов города. И тут уже как бы я не могу то четко определить сроки и термины. Поэтому задача сегодня поставлена, чтобы в августе месяце. По сути дела, все подготовительные работы благоустройства были выполнены. И, по сути дела, это будет достаточно большим объемом.